На краюшке поля незримо, без звука, стояли бок о бок любовь и разлука. За парой одной молодой наблюдая, в чарующих грезах при этом витая, вдруг молвит разлука: «Коль я захочу, то парочку эту навек разлучу». Любовь отвечает: «Постой, погоди! Ты пыл свой, разлука, слегка остуди. Дай сделаю к ним я один лишь подход, а после твой подоспеет черед. Тогда уж и будем судить, доредеть, сумеешь ли парочку ты разлучить». Разлука на это согласие дала. Любовь к молодым не спеша подошла, руками легонько коснулась своими, и тут же искра пробежала меж ними. Взглянув в их глаза, она все поняла, неспешно в сторонку от них отошла и молвит разлуке, собою горда: «Теперь подошла и твоя череда». Но говорит ей разлука в ответ: «Не время сейчас подходить к ним, мой свет. Сердца до краев их любовью полны, их чувства к друг другу остынуть должны. Сейчас против чувств я бессильно похожа, пусть время пройдет, я вернусь к ним попозже». 2 года прошло, и разлука решила, что время для действия ее наступило. И тут же разлука в дорогу собралась и в дом к молодым незаметно прокралась. И видит разлука: стоит у окна младенца, держа, молодая жена, а рядышком с ней, весь от счастья сияя, стоит ее муж, глаз с ним не спуская. В глазах их в момент разглядела она, к друг другу была благодарность видна. Разлука ошибку свою поняла, что рано она к молодым в дом пришла, и чтобы их чувства друг к другу остыли, дать нужно 10 лет, чтоб вместе прожили. 10 лет их жизни прошли чередом, и снова разлука явилась к ним в дом. И видит: детишки снуют тут и там, и в доме от игр стоит шум и гам. На кухне жена вся в делах и заботах, уставший отец воротился с работы. Решила разлука: ну все, наконец! Любовь улетучилась прочь с их сердец. Ей не придется особо мудрить, чтоб парочку эту навек разлучить. Но, глянув в глаза, она вдруг поняла: любовь с благодарностью в них не прошла. С годами она обратила внимание, пришло уважение и понимание. Ну что ж, приду позже, решила разлука, мне эта осечка послужит наукой. Много воды утекло с этих пор. Чтобы с любовью закончить свой спор, снова разлука в дом к паре идет, веря в удачу, что там ее ждет. Но, войдя в дом, что ж видит она? Мужа покрыла уже седина. Женщина, как говорится, в расцвете, стали давно уже взрослыми дети. Разочарованно гостья вздохнула и мимоходом в глаза их взглянула, и, заприметив в очах их доверие, замерла гостья в бессилье, в преддверье. Временно чувствами пары не властна, значит, она вновь явилась напрасно. Ну ничего, своего я дождусь, молвит разлука, и снова вернусь. 10 лет разлука еще подождала и снова вернулась, как и обещала. И видит разлука такую картину. Старушка на кресле сидит у камина, в морщинах лицо, голова вся седая, с любовью и грустью на внуках взирая. Ну вот, дождалась, мысль разлуку прошила, и время мое наконец наступило. Хотела в глаза взглянуть было ей, чтоб вслась насладиться победой своей. Но женщина, с кресла поднявшись с трудом, взяв палочку в руку, покинула дом. Чтобы не отпустить далеко старушонку, разлука за ней поспешила вдогонку. Старушка разлуку чего не ждала, на кладбище вскоре ее привела и села тихонько, оставив все силы, негромко рыдая у свежей могилы. Разлука все сразу тогда поняла, то мужа старушки могила была. И тут вдруг она до конца осознала, что к паре с визитом своим опоздала, и что это время костлявый в угоду, по сути, ее завершило работу. И, глянув от слез покрасневшие очи, увидела память отчетливо очень. То память была о любви
и терпении, о понимании и уважении.